Друзья, всем привет! С вами я, Александр Коваленко. Экономьте сами, экономьте с нами. Это приспособление, которое вам понадобится для самостоятельной замены цепи ГРМ. Ничего сложного нет. Вы все вот эти крышки разберете без меня, увидите. Самое основное, нам надо приспособление. Начинайте с пластины. Выставили валы вертикально, по-другому они не станут. Ставите пластину. Далее потом фиксируете коленвал. Потом при сборке вам понадобится вот выставить эту шестеренку. Для успокоения души можете все отметить краской. Ну, к примеру, это вставляется датчик распредвала. Он стоит вот здесь. Это сборка. Это вы когда разберете, вам инструмент понадобится для сборки. И вопрос. Здесь в наборе была вот такая штучка. Кто знает, друзья, зачем этот такой с ручкой штырек для замены, который вот в наборе лежит. Номер набора вот, пожалуйста, еще вам артикул. Эти детали должны там быть. Пишите в комментариях, для чего вот этот штырек остался. Так что ничего сложного нет. Не забудьте потом закрутить пробку поддона, залить масло. Всем удачи в самостоятельном ремонте. Вот кто досмотрел ролик, вот Цезарь вам передает привет. Такой помощник у меня здесь рядом крутится, да, Цезарь? Молодец. Всем удачи.